Сижу, рыбачу. 13 апреля. 13 апреля 2026 года. Это как поет Харламов. Опять метель. Какого хера, ведь уже апрель. Вообще снег валит. Снег не тает. Даже за берегов нету. Вот. Может, кто узнает это место. Жесть вообще конкретная. Ни рыба не клюет, ни снег не тает. Ой-ой-ой-ой-ой. Вот. В чудесном месте. Без поклевок вообще ни одной даже не видел еще. Там вон, даже того берега не видно, снег хреначит. Офигеть. Когда же ты придешь к нам, весна?